Всем привет! С вами Катя. И сегодня у меня появилась Или появился, или появился волшебный песок. Вот так. Вот так вот он выглядит. Мы купили зелененький. А, с формочками внутри. Только здесь закрыто. мы сейчас с вами его будем открывать. Вот это волшебный песок. И здесь можно строить замки. А, вот и вот такие вот формочки. Сейчас мы откроем. Все посмотрим. Вот такой чудочек. Так, давайте его попытаемся открыть. Эм, так. так. Все начинаем здесь надо отклеить. О, ну не сосылается. Так. Я здесь надо кофе. Ну что. Ну что ж, давайте. Так, где-то. О. Ой. Вау. А, как пахнет хорошо. Вот такие вот формочки. Сейчас я вам поближе их покажу. Так. Сейчас я вам поближе покажу эти формочки. Мы сегодня попробуем с вами полепить. Такая вот формочка, странная немного. Такая вот формочка. Потом есть такая вот формочка человечек. Человечка такая формочка, вот. такая творческий человечек. Здесь можно показать, здесь тоже лучше видно. Потом это вблизи надо показать. Вот такая вот вот ну, для крепости, когда застроишь, да, вот эта верхушка. Не знаю, наверное. Вот такая вот штучка, такая формочка. Так, следующая Это такой тоже непонятно что Ну когда э, все испробуем, мы... Э... А, ну это не удивительно, это такой кружочек, в я уже в рамке. Эм... так. О, это хоть понятнее. Это замок лестницы как я понимаю. Здесь вверх. Ну, думаю, красиво получится. Так, давайте разницу поставим. Вот так. Еще, о, тоже, сейчас, помять, на крепость такой можно построить. Вот такая вот. И еще такая вот. Ой. А, она -а, все поздно. Вот такая вот. Так. Ну, вот наши все формочки. Даже вот это золото это не видно. Они сливаются Итак. Так, а сейчас мы пробуем наш <свечу> Вот так вот он выглядит. Я сама его даже еще не трогала. И... А чего он же накнутый? Что такое твердый? Тут... Ладно. что-то это О, мы сейчас что будем делать. Иди, тортик, а у нас почти все готово. Так, вот наш тортик. Его надо поставить вот сюда. Мы почти уже приготовили наш тортик. Осталось только поставить внезапные формочки. Он реально... А-а-а! Взрыв! Приветствуется. Если бы сейчас видели, что происходит с этой стороны, вы посмотрите только. Мы уже одну формочку испробовали. вот. А. Ой. такая вот формочка. Ладно, давайте без этого торта. Зачем только... Ого, еще один тортик. Зачем только про этот торт сказала? О! А, точно. Блин, я хотела сделать как крепость, ну ладно, уже не будет. О. разберись, как он Так. Такое у нас получается. Давайте лишнее уберем ну, немного. Уберем сторонку. Ну, которая нам только потом понадобится. Так, хорошо. И этот кусочек оставим. Ой. Давайте попробуем слепить круг. Кстати, кто не знает, я записалась на ирландские танцы. Не знаю, может вам это не интересно или нет. Ну вот, для вас небольшая новость. Ирландский танец, это, наверное, многие не знают, что это такое. Это там, где надо скакать и прыгать. Может, я потом же сниму какой-нибудь э -э танец, когда я буду это Ирландский танец, это было мое... Ну, я сегодня ходила, у меня было первое занятие. Так вот. И... Ну, так это неплохо получилось. Буду ходить. Вот такой у нас круг получился. Да вот такой вот. Ой. Что это? Действительно. Что это такое? А, ладно. Эм, Такое? Что это? Боже. Боже, боже, боже. Кто это? У него что это? Ну, волосы какие-то. Точно не мои. Вот волосы. Блин, вы, наверное, не видите, ну ладно. Ой, ладно. Так, я так особо делаю вот так, ставлю формочку. И туда же ставлю просто так песок. секундку. Возьмем, потом уберем лишние детали. Вот так. Уберем. Так, первый, первая форма у нас готова. Вот такая, кстати, у нас неплохая получилась. Первая, это есть камешек такая вот, здесь такие вот камешки. Ну вот, первая. Так, теперь, это первую убираем. Теперь берем, давайте, какую-нибудь такую вот, вот. Берем, ну здесь уже будет сложноваченько. Эту Это тоже уберем. Вот мы еще раз. О, тоже такая неплохая получилась. Так, это тоже уберем. Теперь возьмем вот такую вот, которая была большая. А нет, знаешь, лучше с маленькой начнем? Да, лучше с маленьких. Так. Немного возьмем. Вот так. О. И еще одна готова. вот такая вот. Третья, кстати, уже. Так, дальше. Давайте такую возьмем. Напишите в комментариях. Я так уж и быстро сниму этот челлендж, потому что как-то в комментариях перестали писать. И я думаю, то, что вы от меня, от моего канала уже отписываются Мне говорят, не становится неприятно. Я стараюсь как чаще, чаще снимать видео, просто у меня сейчас стало очень мало времени. И мне я очень расстроилась, что от моего канала отписываются. Почему? Я очень хочу набрать набрать хоть 50 подписчиков. Хоть 50, пожалуйста. Не, не вредите, пожалуйста, можете подписаться и все чтобы не пропустить следующее видео. Я буду, если хотите, я для вас могу снимать видео, показывать нам. И в день я буду выкладывать все три видео. Пожалуйста, только не отписывайтесь от моего канала. Пожалуйста. Пожалуйста. Так. Да. Что? еще раз не отписывайтесь, пожалуйста. Просто мне немного неприятно. Я просто стараюсь для вас, а вот меня отпустить. Я стараюсь делать интересные видео и так далее. Ой. Ладно. Лучше подписывайтесь, а не отписывайтесь. Давайте вернемся к нашим формочкам. О, вывалилась наконец-то. Вот такая вот красивая, кстати, еще получилась. И еще как и вот и еще нам надо. Так, это уже вот, было. И, так, все, я все понял. Так, теперь нам нужна такая. А, я вам показала формочку. Вот такая вот формочка. Простая, кстати. А потом мы попытаемся как-нибудь из этих формочек построить целый замок. Так, так, так. Ой, как работает все на заднем фоне? Темно, ничего не видно. А знаете почему? Потому что у меня в комнате живет. Чудовище! Ты такая милая! Так, ладно. Эм. Ладно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну, пока-пока. Ждите следующей части.